Юлия Тимошенко, руководителю партии Бакивщина Андрея Кожемякина. Также обратиться Андрею Садобову через средства массовой информации, что они таким образом, эти партии подрывают э, свои политические партии, их позиции, они на экранах телевидения показывают свое, что они с облоком не имеют никакого отношения, и тем же самым э, идет саботаж работы, оставляя старые э, кадры в управлении города. Если будем, мы пойдем в том формат диалога, то, скажем, все эти политические партии, которые шли на выборы, они заявляли, что они с оппозиционным блоком не будут иметь никаких отношений. Если бы они изначально заявляли, что они будут делать свою с оппозиционным блоком, они будут поддерживать куляра э, который которые выборы, то на этих выборах э, они не получили тот результат, который бы они имели. Он угрожает, они не обманули своих избирателей.